Добрый день, меня зовут Егор. Сегодня я вам расскажу, как сделать э, ловушку в Майнкрафте с динамитом. Так, нам нужен будет песок, наземная плита деревянная и динамит. Низ мы копаем в э, раз, два, три, четыре, пять, пять блоков. Так, Делаем вот так. Там на ширину может делать любую. Ширина может быть разные. Я в своем случае сделаю на 4. Берем потом динамит. Ставим динамит. Вот сюда. Ну и сюда можно. Не, вот так. Ставим, ставим. Ну именно 5, 5, вниз 5 блоков. Не больше. Ну, можно и больше будет взрыв, может, и, может компьютер вылететь. У меня вылетал, конечно. Так, ставим теперь песок. Песок. Теперь берем на плиту. И ставим раз, два, три и четыре. Теперь встаем. Динамит возгорает. И происходит взрыв. Ну все, спасибо, ставьте лайки. Всем пока.